Вітаю вас, друзі. Ну дійсно цього тижня зіграли останній тур української прем'єр-ліги. Таким чином завершився чемпіонат, і сталася тренерська відставка. Юрій Вернедуб залишив зорю. Сталося це на наступний день після матчу «Маріуполь-Зоря», в якому команда Юрія Вернодуба програла 1-3. І за нашу інформацію, на наступний день після цього поєдинку у Юрія Вернодуба була телефонна розмова із президентом Зорі, на якій власне все і вирішилося. Сьогодні ж ми маємо ексклюзивне інтерв'ю Юрія Вернодубу одразу після його відставки. І він там згадує найскравіші емоції своєї роботи в зорі, а також відповідає на основні питання, чому пішов і що далі. Це життя Коли-то приходить той момент, коли приходять уходити, і як угодно можна зі сказати. Можна ну, вміти теж підняти голову і. собраться с мыслями, немножко отдохнуть, не долго, а немножко, и шагать дальше. Я думаю, что это нормальное явление, перезагрузка, я думаю, наверное, нужна была для команды, прежде всего. Буквально, по-моему, в игре со Львовом, когда мы на ноль сыграли, я сказал, будет ли при мне, будет ли без меня, но клуб «Заря» все равно должен покорить какие-то еще более серьезные вершины. Я надеюсь на то, что это произойдет то, что не хватало где-то стабильности в чем, чтобы забить, да, это проблема, это проблема, это надо работать, работать и еще больше работать, хотя мы очень много над этим работали, но к сожалению, не забиваешь ты, забивают тебе. И таких игр в этом именно в этом сезоне было огромное количество. вот это, я думаю и то, что сыграло роль, и меня подкосило психологически, и здоровье немножко начало это самое просаживаться. Я понимал, что ну, можно сгореть вообще или перегореть. Я думаю, что нужно было все-таки, на мой взгляд, после Лейпцига сделать этот шаг. И я был готов к этому и все это делал. Но опять же, так, что случилось, то случилось. Нельзя жалеть о том, что уже произошло. Нужно думать о том, что тебя ждет впереди и надеяться на лучшее. Когда мы вроде бы вот только при, со сборов прилетели в Киев, вроде бы ребята все настрой был все, ну, так, 5-0 проигрывать, то есть не имеем права. Для меня это был уже тогда первый очень сильный удар. Ну, а второй, я думаю, удар все-таки сыграл, это полуфинал Кубка. Я добил уже до конца, Тут можно много чего вспоминать за 9,5 лет, но ну, я одно еще раз скажу. Я любил, люблю и буду любить эту команду, и она у меня останется в сердце надолго. Я благодарен всем. И делаю низкий поклон за те проведенное время. Пусть меня простят футболисты, руководители, работники клуба. Может быть, где-то я что-то сделал в своей жизни неправильно. Но я одно могу сказать и каждому посмотреть в глаза, что я никого из них ни разу не предал. И не поступил не по-человечески. Да, были моменты, когда приходилось реже, резать по-живому, убирать одних ребят, там кого-то в дух. Это нужно. Это моя жизнь, это моя работа, и они должны это понимать. Когда-то мне один из работников клуба сказал, что я сильно люблю футболистов, я вообще не понял эти слова. Я сказал ему, а почему я должен их ненавидеть? Я их обязан любить всех, потому что они делают со мной общее дело. и чем лучше мы это дело сделаем, тем больше пользы будет для всего клуба. Там столько-столько есть этих моментов было. 12-й год, не, 11-й. Ехали со сборов, никто не верил, все переживали, говорили, что, наверное, мы вылетим. Первая игра с Карпатами, тем более, на авангарде в Луганске. Мы вышли 5-1, обыграли Карпаты. И в этой игре отметился капитан команды Никита Каменюков, сделал хэт-трик. И уже в игре с Динамо, когда 0-0, не забуду никогда эту игру. И уже было ясно после этой игры, что мы уже не вылетаем. Потом, я думаю, первые наши шаги в Лиге Европы, первые бронзовые награды, первый финал Кубка. Это все неощутимые эмоции, их сложно передать. Но мы прошли через это. Из Еврокубков, что запомнится, наверное, это все-таки победа на выезде. Атлетик обыграли. 1-0. Это победа над Гертой. 2-1. Это пусть и поражение, но первый раз, когда я сам вышел в Манчестере, на этот стадион шикарный. Не передать эмоции. Да, мы проиграли 1-0. Но сама и раз, мы не заслуженно проиграли. Это проход браги той же, когда все считали, что мы покойники, а мы взяли и прошли. Точно так же есть и те игры, которые тоже запомнятся на всю жизнь, но с минусом. Это поражение Фейнорду. Когда команда проиграла 3-0, умудрилась сравнять счет 3-3 и на дополнительной минуте пропустить вот этот гол, это удар был сумасшедший. Просто сумасшедший, и я никогда это не забуду. Я счастлив, как человек, что я все это пронес через себя, через свою душу, через свое сердце. Поэтому, я думаю, на моем сердце, как много ран, точно так же много таких моментов и таких которые, моменты, которые затягивают от тираны. есть о чем вспомнить, есть о чем рассказать детям, внукам. Я счастливый человек. Было три очень хороших предложения. Но я понимал, что у меня еще есть контракт. Я понимал, хотя два раза было, когда по полгода оставалось к концу контракта. Но я понимал, что нельзя на полпути бросать все это, потому что все время мы боролись за третье место. Поэтому что вспоминать и что думать об этом, я надеюсь, что... Будут еще вызовы, будут еще приглашения. Я человек энергичный. Я не вижу то, что я себя исчерпал. И не понимаю, когда люди говорят, я себя исчерпал. С самого начала начал говорить, что, возможно, нужны какие-то перемены. Это будет хороший всплеск для ребят, для игроков в первую очередь. Мне бы очень хотелось, чтобы действительно этот сплеск произошел. Пусть придет новый тренер, и я уверен, что у него все получится. Чуть-чуть доукомплектовать команду о том, о чем я бился и надеялся, что это произойдет. Но, к сожалению. Нет. Действительно, пришло время, что нужно что-то менять, что-то новое в жизни испытывать. З листопада 2011 року Юрій Вернеду почолював Зорю до травня 2012 року як виконуючий обов'язки, потім залишив команду. Команда відібрала золото у Київську Динамо і повісила їх тоді на шию донецькому Шахтарю. Ну, так сталося в цьому поєдинку. І в принципі, бачите, скільки ностальгії ми сьогодні побачили, тому що, ну, от історія про футболу. Який цього року буде святкувати свою дев'яту річницю, от вона пройшла от під Вернедубом зорі. Ми не уявляємо, Це, найдов... Це найстарший тренер, тобто тренер, який найдовше працював от під час нашої програми. І ми всі переживали ті емоції, про які він говорив. Ми всі переживали тут в студії. Вернідуб показав лучший результат за всю історію клубу. Надо вважати його мнення. Рішив змінити обстановку, відпочити. Що, що сталося? Ніхто не знає. Можливо, колись ми будемо знати, але той сезон, який був зараз, ну це напевне той сезон, який йому дався найскладніший. І даремно ну, тренер постійно говорив про те, що він після Лейпцига сказав. Потім він ще говорив. Потім ще було кілька моментів, коли говорилося про те, що він може піти. І в принципі, е, знаєте, ну напевне, іноді буває такі моменти, коли треба розходитися для того, щоб переглянути, можливо, для того, щоб потім зійтися знову, а можливо розійтися ну, на лучше сезон. Та була бронза і потім група. Ліги Європи хороший результат показав. Тоді. Група Ліги Європи взагалі запам'ятається, а для мене ну, насправді найскравіший момент це безперечно, коли 4-3 поступилися фейнорду з 0-3 вилізли тоді. Це була фантастична, фантастична історія. Ну, але, Богдан, я думаю, що ви погодитеся зі мною, що у Вернедубу завжди була впізнавана команда. Ну, завжди була ротація, уходило виходило але завжди стиль залишилися, ігри, І при в Вернедубі все-таки вони заробили оце прізвисько мужики, як їх називають, тому що вони билися до останнього. Вони кусалися. Ви ще встигли пограти проти цієї зорі Вернедуби, яка да. була дуже складною. Дуже доку дуже Очень такою важко в Луганській грати. було. І в Запоріжжі так само, тому що ми бачимо результати. В принципі, команда, яка могла стати і має шанс стати третьою силою, але можливо це вже буде з іншим тренером. Ми побажаємо Юрію Миколаївичу, безперечно, недовго відпочивати, працювати на благо українського футболу. Я думаю, що він знайде можливість для того, щоб себе ще проявити. І я думаю, що у нього ще попереду дуже і дуже багато перемог. Ну і зорі так само ми будемо побажати, що, хто, як, ми дізнаємося вже найближчим часом.